Ты действительно думаешь, что антибиотики в уколах лучше? Многие считают, что антибактериальные препараты работают эффективнее, если вводить их внутривенно или внутримышечно. Но это миф. Современные антибиотики в таблетках ничуть не уступают по эффективности инъекционным формам. Зачем терпеть боль и рисковать осложнениями, если можно просто принять таблетку? Больнее не значит лучше, и антибиотики в уколах не делают препарат сильнее. Поделись этим видео, чтобы больше людей знало о мифах в лечении.